Меня зовут Артём. Мне 7 лет. Я слушал, как достают, и немало раз. Ночью я слышу. И днем. Я стараюсь об этом не думать, но оно мне приходит в голову. У нас на кухне было окно закрыто, чтоб, наверное, не попадали пули в окна. У нас в стоит такая штука, что папа включает ее, и есть свет. Бензин закончится, и у нас света не будет. Надо заходить под навесы, там, где крыша есть. Надо подождать, пока закончится но Потом можно будет уезжать. писать и читать. И конструктором играться, оно может отвлекти от стрельбы. Я не знаю, что для меня эта война.